Уже наступило время, уже декабрь, и начинается непосредственная, как говорят в спорте, финишная прямая к Рождеству Христову. Это как раз самый, пожалуй, у нас такой радостно-веселый, радостно-детский, радостный, я бы сказал, такой праздник, который связан с каким-то особым чувством и настроением. Так вот, в связи с чем же вот мы сегодня так теперь мы празднуем? Далеко не всегда же так было, правда же? Ведь, наверное, что наш народ живет уже давно-давно, но вот 1000 лет он уже вот так именно встречает этот праздник, встречает с каким-то весельем души, весельем сердца. Что случилось? Каким образом произошло вот это событие, которое по отзыву всех историков просто буквально изменило жизнь нашего народа? Изменил не только жизнь, изменил его нравы, изменило его цели, изменило отношение к другим людям и к другим народам. Что произошло 1000 лет тому назад? Уже даже больше, чем 1000 лет. Вы знаете, наша Русь, это было уже до крещения даже Владимира, это был уже народ настолько сильный, настолько могущественный, что даже та империя, которая в свое время когда-то называлась Экуменой, то есть Вселенной, в то время уже это Византийская империя, это империя, которая являлась одной из самых образованных точек того мира. Образование Византии стояло на высочайшем уровне. Кстати, это и не удивительно по причинам хотя бы того, что философская мысль, а затем на почве, на фундаменте, который был создан и этой философией, затем уже, так сказать, использовала как некую платформу, затем возникло то учение, которое стало именоваться христианской религией. Византия именно стала той империей, где христианство оказалось не только главенствующей, а даже единственной религией. И вот эта империя была, если хотите, в достаточно близких отношениях с нашим народом, даже еще до крещения. Или наш народ был достаточно близок. Правда, отношения эти носили разный характер. Иногда эти отношения были отношения войны. И здесь мы видим удивительно победоносные походы наших великих князей на Византию. Говорят, что даже один из наших князей, Олег, так прибил щит на вратах Царьграда. Царьград – это именовалась столица Византии. Как знак, если хотите, определенной, я бы сказал, даже власти. Но какой власти? Уже тогда мы находим нечто удивительное. То есть он показал, кто он есть, щит свой прививает. Мы вас защищаем. Мы сильнее вас, но мы вас не тронем. Народ, который не пользовался силой и властью, а сохранял удивительное великодушие по отношению к тем, с кем даже воевал. Но вот произошло то, что, как мы сказали, уже буквально изменило всю жизнь нашего народа. Произошло это при князе Владимире, который называется до сих пор «Красное солнышко». Вы слышите, «Красное солнышко», найдите что-нибудь веселее. Ничего не найдешь. И как только мы сказали «Красное солнышко», невольно улыбка появляется на лице. И даже радость. Именно вот таким вот был человек. О нем историки говорят по-разному. Говорят, что это был очень веселый человек, воинственный человек, который насчитывал, так сказать, многие победоносные походы. В то же время он вел образ жизни таков, который тогда и вели.
не знали еще, если хотите, тех норм человеческой жизни, о котором только иногда доходили слухи из Византии. Какое-то христианство, какая-то религия там интересная, какие-то там иконы, какие-то хоры, какое-то пение. По одной из легенд даже князь Владимир посылает своих послов даже послушать, что это за чудо, о котором там говорят. Возвратились послы, а они посетили одно из самых, я бы сказал, чудес света того времени – это храм Святой Софии. Вы когда-нибудь еще кто-нибудь увидите, хотя сейчас по компьютеру все можно увидеть, даже и не быв там. Они, когда возвратились к князю Владимиру, то говорили: мы не поняли, мы были потрясены, мы не знали, на земле мы или на небе. Настолько поразил и сам храм этот величественный. Представляете, его купол, впечатление такое, что он на воздухе висит, а там узкие колонны, между колоннами окно. И дальше узкая колонна и окно. И так все вокруг. Так что, когда снизу смотришь, то ощущение, что купол летит в воздухе. Вот этой замечательной мозаики, которые там были. Да. И тысячный хор. Можете себе представить? Ну что вот мы сейчас спели. А то тысячный хор. Да не такой не случайный, а представьте себе профессиональный. Да еще если представьте себе, что это специальный. Все знали, откуда пришли послы. О, это от такого народа. Какого? Могущественного народа, который может сделать все, что угодно. Послы оттуда пришли. Вернулись они потрясенными. Дело вот в чем, что Россию окружали разные народы ведь. С многими из них он непрерывно воевал, он, Владимир и его предки. И разные веры у них были. И вот первое, что обращает на себя внимание, и что очень важно для современного человека, это следующий факт. Говорят, легенда или летопись, сказание. Но я думаю, что самая суть этого сказания, суть была точна, а интерпретация его очень важна. А суть сказания в чем? Так там просто написано. Приходили к нему, к Владимиру, представители разных народов, религий, и говорили ему: прими нашу веру, наша вера самая лучшая. Наша лучшая вера. Приходили мусульмане, приходили иудеи, приходили, говорят, и западные христиане. Тогда еще не было такого наименования, как католики. Но уже, вы знаете, это же конец X столетия, уже фактически произошло фактическое разделение на восточное и западное христианство, хотя еще не было канонического или юридического, что ли. Да. Но уже приходили разные и предлагали свою веру. Приходили и из Византии. Князь выбирал веру. Интересно, что бы это такое значило? Но я понимаю, там выбрать какую-нибудь одежду, какое-то оружие, какой-то ритуал. Нет, выбирал веру. Вы знаете, о чем это говорит? Это говорит о том, что Владимир – это был не просто веселый человек, а о нем пишут. У него были пиры, несравненные ни с кем, пожалуй. Он вел достаточно свободный образ жизни,
Некоторые даже преувеличивают и говорят, что у него там и гарем был невероятный и так далее. Все это было в духе того времени. А суть-то в чем? Представьте себе, он заинтересовался религией. Почему? С какой стати? Совершенно очевидно, что его народ, наши предки, это же были то, кого именуют язычниками. А что такое язычники? Во-первых, они не имели никакого священного писания, то есть не имели вот того фиксированного откровения Бога. Не было. Просто не было и все. Как верили? Как верили? Как сложилось в народных представлениях, так и верили. Никаких твердых ориентиров нет. Даже понятия о добре и зле были очень относительными. И самое-то главное, что не было в этой религии, обращаю внимание, самое главное, потому что это объяснит нам, даст ключ к пониманию того, что сделал великий Владимир. Самое главное, эта религия, в которой он находился, его дружина, его народ, эта религия не давала ответа на вопрос, а зачем я живу? Неужели только для того, чтобы умереть? А другое что? А больше ничего не видим. Что-то я делал, жил и умер. Зачем? Зачем это? Неужели со смертью тела все кончается? Неужели та любовь, которая у меня была, все закончено навеки? Неужели добро и зло все кончается для человека? Неужели негодяй не понесет никакой ответственности? Неужели человек-герой, который давал свою жизнь за других, и он также умрет, как и последний негодяй, и все пойдет в никуда, со смертью тела все кончается, нет ни души, ни вечности, ничего нет? Вот о чем думал Владимир-то, и ответа не находил. И вот здесь, вот эта вот летопись, если хотите, это замечательная легенда. Легенда – это не выдумка, кстати, не думайте. Легенда – это способ выражения какой-то очень важной идеи. Так вот, в данном случае эта легенда показывает нам мучение князя Владимира, страдание перед этим вопросом. Ведь все надоест, и победа надоедят, и кутежи надоедят, и женщины надоедят, и богатство надоест, все приестся, а особенно перед лицом неминуемой смерти. То есть мы видим в нем, Владимира, человека очень умного. Отвлекусь и скажу грубые слова, не слушайте. Дурак не думает о том, зачем я живу. Живет как скотина, простите меня. Пусть даже он ведет благородный образ жизни. Умный человек чем отличается? Он именно думает, почему и зачем. Глупый человек или не думает вообще об этом, или такой дает ответ, что, вы знаете ли, можно просто диву даваться. Как один прислал письмо, говорит, я живу ради своих детей. Здорово звучит, красиво, правда? Ему пришлось ответить, а что бы вы сказали о том человеке, который говорит, что я живу для своих детей, дает им жить, своим детям, прекрасно зная, что они приговорены к смертной казни. Это вы же даете ради детей? Вы же знаете, что они к смертной казни приговорены.
ибо никто из рожденных жив никогда не оставался. И что вы хотите, вы трудитесь и зарабатываете, все прочее, чтобы дать конфетку перед казнью, да? В этом смысл жизни, да? Это вы любите, говорите? Перед казнью погладить по головке? Вы подумайте, если нет Бога и нет вечности, что тогда значит слова «я живу для детей»? Каких детей? А вы знаете, какая их будет жизнь? Нет. Вы знаете, кем они будут? Негодяями или хорошими? Нет. А вы знаете, что они будут здоровыми или больными? А вы знаете, что они будут успешными? Вы знаете, что будет? Нет. Но вы одно знаете, что они приговорены к смерти. И вы вдруг говорите такое: «Я живу ради детей». Да если нет Бога, вы что говорите, какой ужас? Даете жизнь для того, чтобы были они приговорены к смерти. О, какое величие, какой смысл жизни удивительный! Лучше не придумаешь. Князь Владимир, видимо, понимал это великолепно. Он не находил, это что за смысл жизни? Это насмешка, это издевательство. Поэтому, когда к нему пришли, ну что значит, это легенда, говорит, пришли разные послы. Это не пришли. Он сам призывал, сам интересовался, сам испытывал, сам у каждого спрашивал: как учит ваша религия? Ответьте мне. Говорите, как? Одни, другие, третьи. И понял, наконец, действительно смысл жизни, который открывает путь жизни. Ибо жизнь, смысл жизни может быть только в чем? В жизни, а не в смерти. Какой же смысл, если приговорен к смерти человек окончательный? И вдруг из Византии он нашел голос, который открыл ему смысл жизни. В чем заключается? Есть Бог, есть вечность, личность неуничтожима. Тело является только тем временной формой, в которой существует личность. Только временной формой. Более того, можно даже сказать так: посмотрите на эту лохматенькую гусеницу, которая ползает. Ой, какой ужас! Подчас боятся. Некоторые интересуются, хватают. Что с ней происходит? Вдруг смотрим, куколка висит. Она закукливается. Все, в гробике лежит. Нет ее. Проходит время, и вдруг разрывается этот гробик. Раскрывается этот гроб. И из этой куколки вылетает необыкновенный, прекрасный, чудный Махаон, папочка. Вот фактически, что сказали князю Владимиру. Оказывается, религия, которая говорит, что смысл жизни состоит не в том, чтобы вот эти вот годы, десятки лет прожить, проползти, как эта гусеница, и, как говорят, и все, и она погибла. Нет! Нет! Через смерть человек переходит в другой мир. Какой? И не просто личность переходит. Христианство вдруг говорит необыкновенно, что воскресение будет. Из этого гробика, из этой куколки вылетает уже не эта лохматая гусеница, которая присмыкается по земле и ползает, а летает. В какой красоте, в каком очаровании летает это, как новое создание. Так этот Махаон – это что? Это новое? Нет, это вот та гусеница. Не поверю. Вы что?
Эта прекрасная бабочка – это гусеница? Покажите кому-нибудь, кто никогда не видел и не знает. Скажут: вы шутите, да? Вы что, смеетесь надо мной? Нет. Вот что такое христианство. Вот о чем оно говорит. Сейчас мы присмыкаемся действительно по земле. Все нам нужно – есть, пить, ходить, работать, трудиться, обижаться, злиться, ненавидеть, любить, жертвовать собою, захватывать других. По земле карабкаемся, как эта гусеница. Некоторые приобретают такой вид ужасный, отвратительный. Говорят, прихватизацией занимался, нахал, негодяй, бессовестный. Другие, напротив, поражают чем-то. Но самое это удивительное, о чем говорит христианство, что мы, люди, вот оказывается, кто мы, человеки. Сейчас мы только гусеницы, ползающие по земле. Но мы предназначены к чему? К тому воскресению, когда станем прекрасными, как это необыкновенный Махаон. Христианство говорит не только о неуничтожимости личности. Это не надо забывать. Личность что такое? Что это такое? Скажите, покажите, как оно? Я помню, как однажды, еще это в далекие времена, в прошлом тысячелетии, представляете, когда я жил еще? В прошлом тысячелетии. Вы, наверное, не можете даже представить себе. Но я уже тогда жил. Это было во времена Советского Союза. Как-то группа каких-то веселых таких подошли, вот Бог, а кто видел Бога? Я говорю: ну что? И что? Ну, значит, его и нет. Я говорю: голубчик, а ты свой ум видел? Все как захохотали, значит, у тебя его нет, если ты его не видел. Действительно, личность человеческая, да, неуничтожима. Но не только личность неуничтожима. Христианство говорит о том, о чем вообще никто никогда даже не говорил. Еще признаки веры бессмертия какие-то были. Но здесь о чем говорит христианство? О воскресении всех. Но каком воскресении? Не гусеница воскресает, а Махаон. Вот, оказывается, о каком воскресении говорит христианство. Итак, когда Владимир, этот умный человек, я вижу, это был не просто полководец, слышите? Это был и глубокий философ, оказывается. И когда он задумался о смысле этой жизни бессмысленной, и когда услышал, что говорит христианство, я вам скажу так, он ахнул. Он был просто потрясен, потому что такого учения ни в одной религии и никогда он не слышал. Более того, ему сказали еще что. Эта религия не просто даже говорит о том смысле человеческой жизни, который вот только что мы расписали. Она сказала о том, кто такой Бог. Он спросил: Бог? Но я знаю, он у нас Перун, главный Бог и победитель, и много богов. И всюду мы видим, сколько богов. А чем ваш Бог отличается? И вдруг он слышит то, что не только он не слышал никогда, не только он, вы слышите, а чего не слышали никто и вообще, и никогда, и ни в одной религии, и ни в одном народе. И не просто это было что-то такое, знаете, оригинальное. Знаете, как любят оригинальничать. Возьмут и волосы покрасят в зеленый цвет. Вы видели, когда зелеными растут такие волосы? Нет. Ну, видите, как оригинально. Да не об этом идет речь. А что? Ну, все знали, что если Бог, ну, это значит кто? Это, ну, Творец мира, высший разум, справедливость, сама справедливость воплощенная. И вдруг здесь говорят,
Да, это все, конечно, присуще Богу, но не это главное. Главное совсем другое. И загадку ему. И как ты думаешь, князь, что это другое? Что это такое? Что может быть выше? Слушайте, справедливость. Что выше еще может быть? Разум. Творец. Ну что может быть выше еще этого? Я думаю, и Владимир смутился. Не знаю, что выше может быть. И никто не знал, что может быть выше. И ему ответили, оказывается, выше самого разума, выше самой справедливости, выше любого всемогущества, выше любовь. Он, бедный, так чуть ли не упал из трона. И в голову не приходило. И ему сказали, нет истины там, где нет любви. Нет справедливости и правды там, где нет любви. Никакое могущество и слава ничего не стоят, если нет любви. Вы слышите, какие вещи? Один поэт переложил это замечательным образом и сказал таким образом. В следующих стихах сказал, вы только послушайте. Ночь смотрит тысячами глаз, а день глядит одним. Но солнца нет, и по земле тьма стелется, как дым. Ум смотрит тысячами глаз, любовь глядит одним. Но нет любви, и гаснет жизнь, и дни плывут, как дым. Правда замечательно? Правда удивительно? Правда как точно выразил вот эту великую истину, которая открыла христианство, и которой до христианства, скажу вам, никто не знал. Ни одна религия мира не знала, что божество – это, оказывается, не просто разум, а это сама любовь. Как это? Бог – любовь. Это поразительно и действительно. Это, если выражаться научным языком, то за такое открытие, я не знаю, какие бы только премии Нобелевские, какие угодно только можно было дать. Это потрясающе, потому что никто никогда не знал. И потрясающе в каком смысле? Не в новизне даже самой по себе. Ну, мало чего можно придумать. Нет. Владимир был не этим потрясен, что, следовательно, если сам Бог есть любовь, то тогда какую же жизнь мы должны вести, чтобы действительно быть с Богом? Оказывается, основной закон человеческой жизни какой? Непростая справедливость. Она нужна, ну, конечно, но не то. Не справедливость, а любовь. Требует своих прав. Дело правды. Жертвовать ими – дело любви. Вы знаете, самые страшные забастовки, ну уж самые, не самые, но тяжелые забастовки устраивают, например, диспетчеры. И знаете, какие? Когда они объявляют, отныне, вот с этого часа мы будем работать точно по правилам. Знаете, что происходит? Десятки рейсов запаздывают, то не принимают самолет, то не могут улететь. Оказывается, принцип любви – это механический, это нечеловеческое нечто, это автомат. А высшим принципом это является некая жертва своими возможностями,
своими правами, любовь превыше всего. Это поразило Владимира. Настолько, что он был потрясен буквально. И неважно потом, какие там детали приводят, как произошло крещение князя Владимира. Принимает он именно эту веру, а никакую другую. И это свидетельствует о его, если хотите, глубине, не просто ума, я бы сказал другом, о глубине его души, его сердца. Вот он искал, где же истина, где она, эта истина, и он увидел, наконец. Вот где открывается смысл жизни. Он только в одном, этот смысл жизни, если мы будем любить друг друга.